Добрый день, уважаемые друзья! Хотел показать вам небольшой такой лайфхак, как быстро и без всяких проблем можно в зимнее время развести огонь в барбекю, мангале, в принципе, ну, фактически где угодно. Можно использовать подручные средства, обычные махалки, но это долго и, как правило, не всегда эффективно. То есть можно прибегать к картонкам, ко всему остальному, но можно и, в принципе, это сделать и без помощи каких-то телодвижений, то есть фактически автоматически. Ну, как обычно, для начала использую для розжига обычный газ с горелкой. Ну, для экономии газа и для экономии времени, в принципе, особенно когда там дрова немножко сыроватые или давление давит, плохо разгорается огонь, то использую такую автоматическую поддувайку, которая помогает развести огонь и, соответственно, постоянно его поддерживать, вне зависимости от того, там, какое давление сыра. И дрова там сырые или сухие, то есть в принципе очень быстро помогает развести огонь для того, чтобы или же перегорели дрова, или угли, то есть как бы, ну в частности сейчас у нас дрова сухие, но тоже есть проблема с розжигом. Что мы делаем? Вот видите, как максимально быстро, за буквально несколько секунд огонь становится все больше и больше и больше, разгорается, ну потом уже в принципе работает. Можно и без поддувайки. То есть, что это из себя представляет? Вот видите, буквально 15 секунд, и уже у нас имеем классный костер. Быстро и удобно, без всяких движений. Как обычно, не знаю, у каждого, наверное, есть блок питания стандартный, 12-вольтовый. Но у меня здесь с переключателем, вот прикольно, он такой вот. Еще китайский, давно валялся. Приделал кнопочку, оно, понятно, все в розетку вставляется. И здесь вот проводок идет, и я ее поддувало вставил. Вот такая улитка. Улитка для 3D принтеров. Используется охлаждающая 75-ка. Там, ну, 12-вольтовая, элементарная самая. То есть я ее вставил сюда. Вот проводки идут. Она работает себе. Там поставил. Вот можно попереключать. В принципе, сейчас там 4,5. Вот 12 ставим максимально вольт. Видите, какой прям раздувает, как ставим меньше. Вот 4,5 ставлю вольта. И вот какой костер буквально за несколько секунд. Все, кнопочку выключил. И вот оно себе спокойно горит. Разгорелось. Смотрю, затухает. Включаем. Опять пошло. Раздувает быстро. Особенно там, где надо, когда быстро перегореть на дровам. Использую классно, очень быстро помогает и классно. И цена вопроса там копейки буквально. Есть такая заводская гриль сделана, но она очень дорого стоит и в принципе больше для углей. А это вот такое решение для себя, для удобства и в принципе себя хорошо зарекомендовала. Пользуюсь уже больше месяца, фактически каждый день. И в принципе проблем никаких. Ну, понятно, надо убирать. Вот она работает. Такая улиточка. Работает. Свое дело сделала. Выключил, забрал и все. То есть она не находится там в пыли или же в каких-то там углях. То есть нормально. И думаю, на несколько лет хватит. Поэтому такой лайфхак для всех, кто с такой проблемой сталкивался. Пожалуйста, пользуйтесь. За буквально несколько там, скажем, десятков гривен можно сделать отличный для себя средство для розжига и дров, и углей, любого вида топлива, скажем так. Всего хорошего, до новых встреч.